Всем привет, друзья! Если услышите кряхтение на заднем плане, не обращайте внимания. Я сегодня за кормящего отца. Старшенький на работе, жена со средними девками смылась тратить кровно заработанное. Ну, а я воюю с младшеньким. Теперь ближе к телу. Давич обратился недавно ко мне мой один знакомый Боря. Говорит: Миша, уважаю тебя как человека, но жарить шашлыки на барабане от стиральной машины, говорит, нет никакого желания. Говорит, а жарить шашлыки на том, что ты мне предлагаешь, нет никакой возможности. Мне кусок мяса в горло не полезет, когда я буду вспоминать, сколько оно мне стоило. Сделай что-нибудь попроще. На даче я бываю нечасто. В общем, простенько и надежненько. Чтобы и у костра посидеть, и шашлычок пожарить. Вот такая вот штука у нас с ним получилась. Значит, такой, каминчик. Каминчик с решетками под решетку, вернее, с приспособой под решетку, под шампура. Из красного кирпича. Короче, просто и надежно, без сложных узлов. Ну, теперь приступим непосредственно к разбору порядовки. Так, вот у нас первый ряд. Значит, сплошной. Получается ширина всего, чуть больше 2 метров. Столики боковые можно не делать. Просто один камин сделать такой. Вот размеры. Значит, вылаживаем сплошным. Второй ряд. Второй ряд оставляем для подачи воздуха, чтобы лучше горело. Вот такие 2 отверстия по пол кирпича. Выкладываем столики. Третий ряд. Продолжаем. Футируем боковинки здесь красным кирпичом, чтобы, для ремонта пригодности. То есть, если этот кирпич выгорит, его можно будет легко потом поменять, не разбирая всю конструкцию. Четвертый ряд. Заканчиваем вот эту вот ерунду. Делаем просто непосредственно камин. Пятый ряд. Продолжаем футировку. Ой, вот здесь вот запилы делаем. Это я в программке не сделал. Шестой ряд. Седьмой. Также с футировкой. Восьмой. Девятый. Итак, 9-й ряд. Кладем здесь уголки. Тут расстояние небольшое, можно 30 на 30 миллиметров уголок. Здесь делаем опоры под столики. 10-й ряд. Перекрываемся. Тоже все это по уголкам. 11-й ряд. Вот здесь сверху, значит, перекрываем кирпичом, ложим плитку. 11-й ряд. Самый сложный узел в этом камине — это вот эта перемычка. То есть, если по-хорошему, ее надо собирать на шпильку. То есть, сверлить кирпич, вставлять шпильку на 18 на 20 и стягивать болтами. То есть, кирпичи садить на раствор, стягивать болтами, гайками. Если уж очень не вмоготу, очень, даже здесь можно положить уголок. Это не очень хорошо, конечно, но в принципе можно. Большой тепловой нагрузки здесь не будет. Конечно, он будет греться. Значит, если ложим уголок, значит, выпиливаем под него пазы, чтобы он спокойно, свободно расширялся, не упирался в кирпичи, не толкал кирпичи. Сюда уголок уже посерьезнее, конечно, 50 на 50 надо ставить. Но я повторяю, если совсем нет возможности засверлить, нету ни инструментов, не знаете, как делать. 12-й ряд. Футировку продолжаем. Стенки камина уже. 13-й ряд. 14-й. Ложим такую полочку, выпускаем. Здесь сводимся немножко ближе к трубе. 15-й. Еще больше выпускаем полочку. 16-й. Постепенно начинаем сужаться к трубе. 16. 17 делаем уже. 18. И 19 уже кладем, когда вышли на 18 ряд, вышли на трубу. И дальше пошли класть саму трубу. Значит, так как вся эта конструкция предполагается на улице,
Даже с учетом того, что здесь будет какой-то навес, крыша над ней, сюда никакой глины, ну, никаких растворов на основе глины не используем. Все растворы на основе цемента. Ну, на цементной основе, чтобы цемент был вяжущим. Потому что как бы вы ни защищали тут это самое, то в сырости, с воздуха, влаги это будет все напитывать. И раствор будет расползаться. Значит, раствор на цементной основе. И после того, как положили, если дальше отделки никакой не будет, кирпичик простой строительной грунтовкой. Возьмите простую строительную грунтовку, которую концентрат там разведите. И хорошенько там 2-3 раза просто грунтовкой весь кирпич пройти, чтобы он пропитался. Грунтовка создаст пленку, и кирпич не будет впитывать влагу и отталкивать влагу. Ну, естественно, все равно желательно какой-то навесик, чтобы на это не падал снег, не лилась вода. То есть навесик какой-то сделать, потому что зима, например, снег, вода налилась, все это, даже с учетом грунтовки, все это впитается в кирпич, все равно замерзнет, ну, морозик будет расширяться и портить кладку. Ну, вот, в принципе, и все. Спасибо всем за внимание. Обращайтесь. Напоминаю, на сайте есть раздел бесплатной порядовки. Здесь порядовки из книжек всякие, то есть сканированные из книжек. Если какие-то из них непонятные, и вы хотите, ну, видеоразбор какой-то, то есть в комментариях просто пишите, например, вот печь, порядовка угловая, порядовка такая не очень понятная. Пишите в комментариях, вот комментарии под этими самыми, под материалом, что, ну, например, хочу порядовку. И я постараюсь, ну, по мере возможности, как время будет позволять, делать порядовку печи, собирать ее в программе и рассказывать вам поэтапно, как она ложится, как она делается, как она кладется. Еще раз всем спасибо, до свидания, подписывайтесь, делитесь с друзьями, мне это очень помогает, то есть в соцсетях рассказывайте. Ну, до свидания.